Доброго Тремса! Меня довольно часто спрашивают, почему у меня игра на русском, когда в Стиме написано, что он не поддерживается. Все просто, нужно установить фанатский русификатор, а ссылка на него есть в Стиме. Под видео я размещу ссылочку на него, а сейчас покажу, как он устанавливается. Итак, нам необходимо кликнуть вот по этой вот ссылочке. Я, как я уже сказал, приведу ее под видео. И здесь нам необходимо скачать архив. Сохранить, соответственно, к себе на компьютер. Затем необходимо найти его в папке, куда у вас, собственно, скачиваются все файлы, и разархивировать архив. Зайти в получившуюся папку и вот этот вот файл strings.po копировать и вставить его в папку с игрой. В моем случае игра стимовская, соответственно, в папке со стимом. Находим игру. Вот она у меня. Здесь Oxygen Not Included Data, Streaming Assets, Mods. И вот сюда вот ее надо будет вставить. Ну, у вас этого файла здесь не будет, даже если он будет скопировать с заменой. Все, после этого вы запускаете спокойненько игру и наслаждаетесь русским языком. Также вот на этом сайте будут обновления какие-то происходить. Ну, вот вы можете посмотреть, что последнее обновление самого русификатора произошло 12 дней назад. Если будет новая версия, то опять-таки заходите по этой ссылке и смотрите. Если что-то обновилось, точно так же скачивайте и заменяйте у себя там файл. Если у вас игра не стимовская, то точно так же находите папочку, которую я показал, и кладете туда файлик. Надеюсь, что видео вам было полезно. Если полезно, то подписывайтесь на канал, ставьте лайк. А с вами был Гринни. Всего доброго и всем пока.